Всем здравствуйте! Сегодня у нас в ремонте Fluence. Ну не целиком, а детально представлен лопнутый бампер, а также поломанная, но заклеенная хозяином фара. Непонятно, чем была произведена склейка. По виду как пена. На ощупь как будто вата какая-то приклеенная. Все это надо будет снять и заварить. Заварить и фару, и бампер. Бампер после ремонта будет краситься. Мы начинаем ремонт.
Вот такой результат ремонта у нас получился. Восстановили верхние кронштейны фары. Один и второй. Восстановили нижний кронштейн. Заварили. Также заварен был бампер. Трещина под фарой отремонтирована. Но также обнаружилась трещина в районе ПТФ. Тоже заварили, почистили. До конца пластик не счищаем. Оставляем малярам, чтобы они уже под машинку все это сгладили, чтобы шпатлевки было как можно меньше. Желательно вообще бы их здесь не было. Все-таки это бампер. А мы переходим к следующей машине. А вы не забывайте подписываться на наш канал, чтобы не пропустить свежие видео. Всем до свидания.